В прямом эфире информационная программа «Вести Чеченская Республика». Корреспонденты я, Рамзан Абуев, готовы рассказать о наиболее значимых событиях к этому часу. Ассаламу алейкум. Главное сегодня. Стреляй редко, но метко. Наше взаимодействие с региональными органами власти вышло на качественно новый уровень. Директор Росгвардии Виктор Золотов прибыл в республику. Вместе с Рамзаном Кадыровым они открыли комплекс зданий для сотрудников ведомства. Подробнее в нашем эфире. Медицина на уровне. Благодаря фонду здание после реконструкции оснащено современным оборудованием. Здание детской поликлиники Ачваймартановской ЦРБ открыли после реконструкции. Укомплектование современным оборудованием, скольких пациентов сможет принять в смену и какие новые кабинеты появились. В здоровом теле здоровый дух. В Аргуне открыли спортивный комплекс имени Виситы Кадырова. Какими видами спорта можно заниматься и на сколько человек рассчитан центр? Каждый военный городок, словно войнахской крепости, стоит на страже мира и спокойствия граждан. Такую высокую оценку бойцам подразделений из Чеченской Республики дал директор Росгвардии Виктор Золотов в своей речи на открытии комплекса зданий для сотрудников ведомства. В регионе чиновник находится с рабочим визитом. Также отличившихся сотрудников наградили государственными наградами. Рамзану Кадырову вручена медаль за боевое содружество. Репортаж Адама Магомедова. С рабочим визитом в Чеченскую Республику прилетел руководитель войск Национальной гвардии страны Виктор Золотов. Его встретил лично Рамзан Кадыров. Из столичного аэропорта чиновники сразу же отправились на открытие нового комплекса зданий для сотрудников управления вневедомственной охраны войск Национальной гвардии России по региону и ОМОНа «Ахмат-крепость». Для управления вневедомственной охраны построено 14 быстровозводимых сборно-разборных объектов на более чем 500 человек личного состава подразделений. Имеются рабочие кабинеты, учебные классы, казарма, пункт технического осмотра и ремонта техники на 4 бокса, стоянка для служебного транспорта, а также объекты коммунального назначения. В начале мероприятия собравшиеся возложили цветы к мемориалу первого президента Чеченской Республики, героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Выступая перед собравшимися, Виктор Золотов отметил, что каждый военный городок – это войнахская крепость, стоящая на страже мира и спокойствия граждан. Он также поблагодарил Рамзана Кадырова за всестороннюю помощь Росгвардии и бойцов подразделений за самоотверженный труд на передовой. Архитектурное наследие Северного Кавказа – это родовые башни и крепости, которые на протяжении столетий олицетворяют неразрывную связь поколений горских народов, их постоянную готовность к защите родной земли. Не случайно именно сторожевые башни войнахов стали одним из центральных элементов официального государственного символа Чеченской Республики. Каждый военный городок – это, по сути, крепость, стоящая на страже мира и спокойствия наших граждан. И сегодня в городе Грозном мы вводим в строй новый объект, который станет домом для республиканского управления вневедомственной охраны и транспортного ОМОНа. Необходимо отметить, что в нынешней ситуации, потребовавшей от страны максимальной мобилизации сил на поддержку армии и силовых структур, наше взаимодействие с региональными органами власти вышло на качественно новый уровень. И яркий пример – всесторонняя поддержка, которую Росгвардия оказывает глава Чеченской Республики Рамзан Ахматович Кадыров и его команда, обеспечивающие масштабную помощь как в пунктах дислокации войск, так и на линии боевого соприкосновения. Глава региона, в свою очередь, также поблагодарил Виктора Золотова за постоянное внимание и всестороннюю поддержку, ведь он всегда предоставляет сотрудникам современное военное оборудование и все необходимое. Он также выразил благодарность военнослужащим, которые активно защищают мирное население от неонацистов в спецоперации на Украине. Уважаемые друзья, многоуважаемый Виктор Васильевич, спасибо вам большое, что вы сегодня вместе с нами принимаете участие
в этой церемонии. Ваш визит всегда поднимает боевой дух наших бойцов. Вы внимательно относитесь к нуждам военнослужащих, обеспечиваете их самым современным военным снаряжением и техникой. Благодаря открытию этого комплекса сотрудники Росгвардии смогут выполнять свои служебные обязанности в хороших условиях. Здесь имеется все для прохождения военной подготовки, хранения и ремонта военной техники. Наш первый президент Герой России Ахмад Хаджи Кадыров говорил, что для поддержания мира и стабильности нужны отлично подготовленные сотрудники правоохранительных органов и силовых ведомств. И сегодня чеченские бойцы на Украине самоотверженно выполняют задачи, поставленные Верховным главнокомандующим Владимиром Владимировичем Путиным. Я выражаю благодарность всем бойцам Росгвардии за патриотизм, а также хочу еще раз поблагодарить Виктора Васильевича за постоянное внимание и поддержку подразделений нашей республики. Директор Росгвардии и глава республики вручили орден за заслуги перед Отечеством 4-й степени начальнику Республиканского управления Росгвардии Шарипу Делимханову. Медали за заслуги перед Отечеством 1-й степени и медали за отвагу вручили 16 военнослужащим и сотрудникам территориального управления, которые отличились при выполнении служебного долга. Медаль за укрепление боевого содружества и военного сотрудничества была вручена Рамзану Кадырову. Приказом Федеральной службы войск Национальной гвардии Российской Федерации за оказание содействия выполнения задач и осуществления полномочий, возложенных на войска Национальной гвардии Российской Федерации, награжден медалью за боевое сотрудничество Герой Российской Федерации, глава Чеченской Республики, генерал-полковник Кадыров Рамзан Ахматович. Директор Федеральной службы войск Национальной гвардии Российской Федерации, главнокомандующий войсками Национальной гвардии Российской Федерации, генерал армии Виктор Васильевич Золотов. После чиновники осмотрели комплекс. При его возведении широко применялись новейшие технологии блочно-модульного строительства. Таким же способом удалось с опережением сроков построить некоторые военные объекты. Когда рассматривали здесь, чтобы пойти по вот этому проекту, мы же и то, что на перспективу будет развитие города, когда принимали решение по выводу ОМОН на транспорте, там же передали все земли, соответственно, субъекту федерации. И дальше для развития в едином комплексе городской инфраструктуры, в том числе развития междудорожного вокзала, который идет в этом. Поэтому здесь и было принято решение оперативно за вот столько короткое время, соответственно, пойти по этому пути. Качественная стройка, хорошая. Здесь пустырь был. Первое здание, это часть здания, это места для размещения на 90 человек. Включает в себя публиковую систему, помещения и кабинеты командиров подразделений. Все также оборудованы всем необходимой мебелью, системой отопления, кондиционирования и резервным источником питания. Помимо этого осмотрели комплекс для размещения ОМОН «Ахмат-крепость». Тут 12 объектов, рассчитанных на более чем 100 человек. Тут есть административное здание, куда входит 3 блока. Имеется казарма, медпункт, учебный класс, рабочие кабинеты, актовый зал на 120 мест, столовая, отличный спортзал для поддержания хорошей физической формы, а также стрелковый тир на 5 позиций. Чиновники высоко оценили возможности нового комплекса. Спортивный городок, включает в себя полосу препятствия, 2 направления. Значит, футбольное поле для мини-футбола, гимнастический городок, а так спортивный зал на 50 занимающихся. И тир 25-метровый также. После открытия состоялась не менее приятная часть программы визита. В торжественной обстановке Виктор Золотов вручил наградное оружие за оказание содействия в выполнении задач и осуществлении полномочий, возложенных на войска Национальной гвардии Российской Федерации. Приказом Федеральной службы войск Национальной гвардии Российской Федерации за оказание содействия в выполнении задач и осуществлении полномочий, возложенных на войска Национальной гвардии Российской Федерации, награждены наградным оружием Учиев Муслим Магомедович, председатель правительства Чеченской Республики.
России Ахмат Сила Аллаху. Закриев Якуб Салманович, заместитель председателя Служу Российской Федерации. Ахмат Сила. Кадыров Хамзат Елимханович, руководитель секретариата главы Чеченской Республики. Служу Российской Федерации. Кадыров Асмагомед Шахмамедович, мэр города Грозного. Главнокомандующий войсками Национальной гвардии. Они вас так ждали, но... В преддверии Нового года хорошие поздравления. С наступающим Новым годом. Счастья, здоровья, удачи вам, близким, родным, чтобы все было хорошо. А самое главное, скорейшего завершения спецоперации, естественно, наша победа. Они, каждый участвует, но спецоперация помогает, каждый по своему направлению. Но у нас штаб, но и в штабе они занимают, но они по заслугам получили, не просто мы выбрали, но реально помогают нам. Визит Виктора Золотова получился достаточно продуктивным. Стоит отметить, что руководитель Росгвардии нередко посещает регион и всегда держит на личном контроле вопросы, связанные с управлением. Адамагомедов, Хусейн Мурдаханов, Сайцелим Ампукаев при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Вести, Чеченская Республика. Больше 20 проектов постановлений, направленных на улучшение социально-экономического развития региона, одобрено на заседании под руководством премьер-министра Муслима Хучиева. Изменения затронули систему образования, туризм и развитие горных районов. В завершении встречи по поручению руководителя Федерации независимых профсоюзов России Михаила Шмакова Муслиму Хучиеву вручили юбилейную медаль «30 лет Федерации независимых профсоюзов России». Передал ее председатель Федерации профсоюзов Республики Хусейн Салтагиреев. Преобразование Ачхой-Мартана из селения в город обсудили на заседании оперативного штаба по обеспечению социально-экономического развития Ачхой-Мартана во главе с председателем правительства Муслимом Хучиевым. С докладами выступили министр строительства и жилищно-коммунального хозяйства Муслим Зайпулаев. Он рассказал о планах преобразования, о том, как проходит этап начальной работы, сообщил глава администрации Ачхой-Мартановского муниципального района Тамерлан Хучиев. По словам премьер-министра, следующее заседание пройдет во главе с Рамзаном Кадыровым, на котором будут распределены полномочия между участниками оперштаба. Ведется работа по разработке стратегии преобразования села Ачхой-Мартана в город. Соответственно, ведется разработка по разработке концепции, соответственно, административного центра. Также ведется работа над документами планирования, соответственно, генплан, разработка генплана, земельных участков и так далее. То есть в основном ведется работа по формированию необходимой предварительной информации и, соответственно, нормативной базы для того, чтобы дальше уже вести работу. Спецоперация идет согласно плану. 96-й полк оперативного назначения Росгвардии под командованием Магомеда Тушаева не сидит в тепле на расстоянии от фронта, а находится на передовой, что позволяет эффективнее выполнять задачи СВО. Слово Амине Тупилаговой. Каждое утро командиры 96-го полка оперативного назначения Росгвардии Магомеда Тушаева начинается с объезда 12 позиций, общая протяженность которых равна 30 километрам. Все бойцы хорошо обучены и знают все о ведении боя и мощном оружии, которое имеется в арсенале. Прицельная дальность какой у тебя? Какие снаряды виды у вас? У нас имеются в наличии осколочно-фугасные и кумулятивные. Осколочными фугасными навесными 7 километров. Бронебойными прямой 2,150. Применяются против танков, самоходных артиллерийских снарядов, установок зенитных, а также для поражения живой силы противника. В общей сложности на всех позициях находятся 600 человек в смену, а всего их в распоряжении у Магомеда около 2000. Будучи заботливым командиром, он уделяет внимание каждому, давая ценные указания. У бойцов есть все необходимое, начиная от обмундирования, заканчивая военной спецтехникой.
Военная техника, оснащение, каски, броники, броневой техники, броня, книга, воен каски, любой умана, воен региональный общественный фонд, воен кюгалховый, воен мехкнан, айманиса, воен хайвечу, воен пачао, постоянно цанна умантя, йома яла, тиюрчунца, кугюрчунца, массумантя, воен латошто, герздала, боеприпасы, любой умана, воен. Та проблем хилять, воен главное, воен тебе, но моста любой не говорит, это любой умаюк. Бойцы под командованием Магомеда Тушаева с самого начала специальной военной операции успешно справляются со всеми поставленными перед ними задачами. И на данный момент также демонстрируют полную готовность отражать атаки врагов любой сложности. Любой поставленный задач, дарительный пост ищу, наблюдательный пост ищу, круговой обороны, таберкин, тенисвел, дуалба бол, шворт, бершкичту, далмова. Сам же командир не отсиживается в укрытии, а наравне со своими бойцами находится на позициях, чем снискал уважение и завоевал доверие. Лишь вечером он возвращается в штаб, чтобы подвести итоги уходящего дня и разработать план нового. Амина Тупилагова, Магомед Бараханов. Вести. Чеченская Республика. Многочасовые очереди, некомфортные условия работы и ограниченные возможности оказания медпомощи. Все это позади для населения Ачхой-Мартановского муниципалитета. После реконструкции открыли здание детской поликлиники ЦРБ. Лейла Муртазова расскажет о праздничной атмосфере и оснащенности современным оборудованием. Детская поликлиника Ачхой-Мартановской ЦРБ оказывает первичную медико-санитарную помощь и рассчитана на 150 посещений в смену. На открытие данного объекта прибыли заместитель председателя правительства Чеченской Республики Адам Алханов и министр здравоохранения Сулейман Ларсанов. Это здание действовало до 2010 года, после из-за ветхости помещения не функционировало. Полвека назад здесь находилась районная больница, и в 2010 году объект перестал функционировать после аварийного состояния здания. Открывает свои двери детская поликлиника. Хотелось бы поблагодарить президента фонда Аймани Несиевну за оказание всевозможной помощи и за то, что помогает нам и нашим жителям в решении разных социальных проблем. Поликлиника раньше находилась в одном крыле здания лечебно-диагностического корпуса и занимала 14 кабинетов, что ограничивало возможность оказания медицинской помощи детскому населению. Теперь она отвечает всем современным требованиям. Удобное пространство для ожидания пациентов, оснащенные кабинеты. Сулейман Ларсанов и Адам Алханов лично осмотрели здание и побеседовали с врачами. Она, по-моему, из записи в условиях В феврале этого года за счет средств регионального общественного фонда имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова начата реконструкция здания. От благотворительной организации были доставлены и новогодние подарки для детей. Больница укомплектована по программе развития детского здравоохранения, включая создание современной инфраструктуры оказания медицинской помощи. Также в поликлинике функционирует новое оборудование, например, щелевая лампа и рефрактометр, предназначенные для выявления патологии глаз. Больница состоит из 23 кабинетов. У каждого врача специалисты свое место, где они смогут спокойно принять пациента и работать. Ранее ведение амбулаторного приема больных затруднялось дефицитом помещений. Теперь же таких проблем нет. Благодарим за помощь и поддержку президента фонда имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова, Аймани Несиевну, Дерис Хэл. Больше всех этому событию рады родители. Теперь не придется выстаивать очереди вместе с детьми. просторное здание, ланч о хазахид, врачиш о дика хаус здание, хазаюшадек массум удобно доинс. حالو кончаешь удобство шатер. О хазит. Дерис Хэл Аймани Несиевну на арьер. Персонал поблагодарил руководство региона за поддержку. Сулейман Ларсанов и Адам Алханов заверили, что это не единственное медицинское преобразование, которое ждет Ачхой-Мартан. В будущем будут строиться еще больницы для обеспечения населения качественной врачебной помощью. Лейла Муртазова, Сайдали Ампукаев, Магомед Бараханов. Вести. Чеченская Республика. В Аргуне открыли физкультурно-спортивный комплекс. Возведен он благодаря финансированию региональным общественным фондом имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Центр соответствует всем современным стандартам. Вместе с тем в нем есть необходимые условия для занятий футболом, волейболом, легкой атлетикой, боксом и борьбой. О качестве объекта и радости местных жителей расскажет Турпал Алитайсумов.
Современный спортивный комплекс рассчитан на 40 человек. Его площадь составляет более 400 квадратных метров. На открытие объекта прибыли почетные гости. Помощник главы Чеченской Республики Висита Кадыров, в честь которого назван объект, отметил в своей речи, что современные условия для тренировок помогут воспитать новых именитых людей. Мэр городского округа города Аргун высоко оценил возведенный комплекс. Строительство велось при поддержке регионального общественного фонда имени первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Ильяс Масаев выразил слова благодарности президенту фонда Аймане Несиевне и главе региона Рамзану Кадырову за всестороннюю поддержку. Школ, садик, больниц, муниципалитет, юштол, хумана, гунаваса, юшарача, табук, трабаца, дин аргун, багар, бойцар, сайц арха, байпачайна, аймай хажина, буркалдерис, аляда, диканс, бихан, бойцан. Перерезав красную ленту, гости дали старт работе комплекса. Здесь же официальные лица и многочисленные гости увидели первый новогодний турнир по боксу. Зрители поддерживают молодых ребят. На ринге они активно бьются за победу. Среди них наверняка будут те, кто сможет покорить и мировые арены. И Хасан Гериханов может стать одним из таковых. В категории до 48 килограмм он доминировал на протяжении всего боя против Амирхана Магомадова. И как следствие одержал блестящий верх. Ну а после всех боев состоялась церемония награждения. Из рук официальных гостей победители и призеры получили медали, кубки, грамоты, а также денежные поощрения. Теперь в новых стенах, где имеются все необходимые условия, ребята будут проводить тренировки и подготовку к будущим спортивным успехам. Турпал Алита Айсумов, Мовсар Хаджиев и Магомед Бараханов. Вести. Чеченская Республика. Чеченское отделение партии «Единая Россия» подвело итоги проектной деятельности за второе полугодие 2022 года. В заседании принял участие политический совет партии. Это депутаты парламента, Грозненской городской думы и представители молодежных и социально ориентированных некоммерческих организаций. Участники зачитали повестки деятельности и наметили планы на предстоящий год. В завершении активным вручили партийные билеты, благодарственные письма и грамоты. Силаевой Рузане Нуралиевне за поддержку голоса «Единая Россия» в Чеченской Республике провела большую работу по реализации всех задач строительства соцобъектов, исполнения социальных гарантий, помощи участникам СВО и их семьям. В регионе 20 федеральных и 2 региональных партийных проекта, такие как «Городская среда», «Крепкая семья», «Старшее поколение» и многие другие, которые успешно воплощаются в жизнь. Несмотря на то, что год был сложный, год был тяжелый, вместе с тем год был очень насыщенным. И в том числе в части реализации партийных проектов. Мне очень отрадно, что сегодня по итогам деятельности Всероссийской политической партии «Единая Россия» Чеченское региональное отделение было признано одним из лучших и вошло в тройку региональных отделений в рамках реализации партийных проектов, в десятку лучших в рамках освещения деятельности в социальных сетях, средствах массовой информации. Региональный общественный фонд имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова передал детям из Донецкой Народной Республики праздничные подарки. В рамках акции «Мечтай со мной» 6-летняя Полина и 8-летняя София оставили на кремлевской елке свои желания. Благодаря главе Чеченской Республики Рамзану Кадырову их мечта исполнится. По поручению главы Чеченской Республики, Чеченская Республика участвует в акции «Мечтай со мной». Региональный фонд имени Ахмата Хаджи Кадырова закупил подарки для девочек, которые мечтали об этих роликах. И мы вот сегодня в такой, можно сказать, радостный промежуток, несмотря на то, что происходит в нашей республике, Донецкой Народной, решили принять участие в этой акции и подарить им вот эти вот ролики. И с пожеланиями мирного неба над головой, чтобы у них в жизни было намного больше счастливых моментов и улыбок. И удачи пожелать. Вашу просьбу мы обязательно выполним, передадим девочкам ваши замечательные подарки.
Ну и с наступающим Новым годом. Развитию предпринимательства в нашей республике уделяется пристальное внимание. Благодаря усилиям Рамзана Кадырова успешно функционирует ряд институтов поддержки субъектов бизнеса. Одним из таких успешных примеров является магазин меховых изделий «Северина». Как подобрать модный образ для каждого, расскажет Луиза Яхьяева. Через несколько дней наступит 2023 календарный год. Праздничная ночь в уютном доме, запах ели, теплый чай и близкие рядом. Что может быть лучше? Зима дарит нам возможность мечтать о волшебстве и чуде. Главное не упустить свой шанс. А за сказкой мы сейчас поедем в Северину. Как часто нам приходится объехать несколько магазинов, чтобы найти ту самую вещь, о которой мечтали. Но поверьте, если вам нужна теплая, качественная куртка, пуховик или шуба, ехать нужно сразу в Северину. Здесь есть все. Именно сейчас в Северине проходит акция «Сказочные скидки», и у каждого есть возможность приобрести понравившуюся вещь по выгодной цене. А какие здесь шикарные шубы! Модные и практичные шубы-трансформеры. Я специально сейчас расскажу для тех, кто еще не знает про них. Вы покупаете одну шубу, а получаете сразу несколько изделий, всего лишь отстегнув молнию. Также в Северине сказочный выбор пуховиков, теплых пальто, курток, дубленок. Любую понравившуюся вещь можно приобрести в рассрочку, без переплаты и первоначального взноса. А еще в Северине проходит розыгрыш. Все покупатели могут поучаствовать и выиграть один из десятка ценных призов, таких как шуба, пальто или сертификаты в магазин бытовой техники и золота и другие подарки. Северина согреет своим теплом и подарит вам праздничное настроение. Магазин находится в торговом центре Гранд Деловой, улица Нурсултана Назарбаева, 106, на 1-м этаже. Дополнительную информацию можно получить в магазине или по телефону, а также через социальные сети. Луиза Яхьяева, Магомед Басаев, Ахмед Хизриев, Вести, Чеченская Республика. К этому часу это все события, и еще больше новостей вы можете узнать на наших страницах в социальных сетях и в приложении «Смотрим». С вами был Рамзан Абуев, и пусть в вашей жизни будут только хорошие вести.